Айрин Хантер. Коты-воители. Стань диким. 15 глава. «Посмотрите на меня! Я хромаю, как одноногий барсук!» — мяукал Клубок и смешно заковылял по поляне. «Я собираюсь поймать много-много глупых мышей. Им от меня не уйти. Вот я сейчас доковыляю до них, усядусь и буду ждать, пока они не сдадутся». «Посерьезней, юноша! Сейчас не время для шуточек!» — строго заметил Виногриф. «Может, вам стоит отработать крадущийся шаг на реальной добыче? Это поможет вам сосредоточиться». Все три оруженосца просияли. «Я хочу, чтобы каждый из вас поймал настоящую добычу», — сказал Виногриф. «Горелый, ты поохотишься около совиного дерева. Ты, Клубок, проверь, нет ли чего под тем ежевичным кустом. А ты, Огонек, ступай по следу кролика. За холмом есть сухой овражек, там и поищи». Оруженосцы обрадовались и сразу же кинулись выполнять задание. Даже Горелый проявил удивительную для него прыть. Ничего не слыша от волнения, Огонек приник к земле и стал осторожно взбираться на холм. И действительно, с его вершины он увидел, что земля под деревьями словно треснула. Весной здесь бурлили талые воды, а сейчас ручей пересох. Котенок подумал, что осенью здесь соберется дождевая вода, которая потом вольется в большую реку, протекавшую по территории речного племени. Огонек стал осторожно спускаться по склону, пока не ступил на песчаное дно. Все чувства его были обострены до предела. Он поставил уши торчком, чтобы хорошо улавливать звуки, и стал пристально вглядываться в дно оврага, надеясь отыскать там признаки жизни и уловить малейшие движения, и даже открыл пасть, чтобы учуять самые неуловимые запахи. И тогда Огонек почуял мышь. Он сразу же узнал ее, вспомнив, как пахла вчерашняя еда. Котенок ощутил небывалый прилив сил, но остался неподвижен, стараясь поточнее определить местонахождение добычи. Огонек чуть развернул уши и уловил учащенное биение крошечного мышиного сердца. Потом он заметил мелькавшее в траве желто-коричневое пятнышко. Мышка бежала по краю песчаного русла. Огонек стал подбираться к ней ближе, не забывая переносить центр тяжести на бедра, пока не оказался на расстоянии, удобном для прыжка. Тогда он резко подался назад, напружинил задние лапы, прыгнул, взметнув позади себя фонтанчики песка. Мышь пустилась наутек, но Огонек оказался проворнее. Он поддел беглянку лапой и подбросил ее в воздух. Мышь шлепнулась на песчаное дно и снова побежала. Тогда Огонек быстро прикончил ее, один раз куснув острыми зубами. Огонек осторожно взял теплое мышиное тельце зубами и, гордо подняв хвост, направился к песчаному оврагу, где его ждали Коготь и Виногриф. Он первый раз шел с охотой добычей. Теперь он вправе был называть себя оруженосцем грозового племени.